Самолет сегодня линия авиастроителей года у нас где подпиши за весь коллектив новой самосветы. Семью Маликову за отца Народного оркестра России, за брата Народного оркестра России. Вы за себя, за Народный оркестр России. Дорогие друзья, ощутим. Погоди, пожалуйста. Тебе не помогает артистка, и все. Да, и Самые лучшие ведущие на свете, вам успешнее Анастасия Макеева. Вы прекрасны, Лиза Маликова, новые Просто я думаю, что если она скажет, что вы самые лучшие ведущие, мы скажем, что она стоит только пить. Но то, что она любит такую замечательную яркую музыку, перед вами хочется выступать. Сюрприз, совершенно верно. Но его нужно сделать вместе. Вы вместе даем обратный отсчет. 3, 2, 1, потом говорим.